Привет, с вами я, А4 и позже по топ. Мы с вами играем в ламбоверк Defend the Wild. Сразу я вас попрошу набрать много лайков, подписок на этом видео и просмотров. Но мы начинаем. Так, я тут подкачался пока, я играл без вас. Интересная игрушка. Так, тут, короче, нужно спасать. Тут у нас главный игрок обезьянка, и нужно спасать обучение. Так, сразу посылаем. Конечно, мы его убили. Так, дальше. Вавилон. Куда нафиг? Так, опа. Вторая волна. Короче, кто хочет играть в эту игру, напишите мне любой коммент. Кстати, если хотите, напишите мне любой коммент в описании. Напишите мне любой коммент в голоса. Заходи на ваш канал и подпишитесь. Так, давай. Мой уровень. Вы пока справитесь. Мне надо раздобыть бананы. И одного дерева у нас не упало. Так, дальше. О, это что? Это что, новое? Наконец-то новая штука. Так, и... Оп, теперь есть это. Так, короче, сегодня я хочу либо переключить на этот остров, либо дойти вот до сюда. Там где ключ видите, сейчас мы идем сюда. И новый. И тут нажмем. Опа. Так, значит, у нас стоит. Поехали.
хотим дерево. Наконец. Питомец нам нужен. Так, вот тут еще новый, и у нас лев будет. Поехали. Запускали его. Запускаем. Мы сейчас выбираем. Это новый, а он подготовится очень сильно. Но у нас будет лев новый. Том. Так, выходит новый боец. А, да, вот. Вот видите. Так, короче, я хочу, знаете что? 20 подписчиков. Это моя самая лучшая мечта. Опять серьезно.
убить наше дерево. Все два дерева. Ну, как сказать, это не допустим. И там горели. Но мы должны освободить нашего друга льва. Так, выходим. Все, наконец-то. Получи. Так. Давай. Все, победа. И забираем нашего льва. Все придерживаем. 52. Чего? Лево. Так, сейчас мы идем в овер. Идем. Опять новый? Сколько еще новых? Вместо его. Так, поехали. Всех поставили.
не сможем. Походу, ребята, мы продули. Давай.
На этом наш ролик заканчивается. Всем удачи, всем пока. С вами был А4 и позже. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.